Мы идем вверх, вон на вершина. Вот и все. Высота. Очередь. Чего-нибудь Приветствую вас, уважаемые зрители. С вами я, журналист Семетей Аманбеков. Сегодня у нас в гостях необычный гость, герой нашего времени, не побоюсь этого слова, Эдуард Куатов, первый кыргыз, который покорил самую высокую точку на планете Эверест, Джомолунгму. До этого это удавалось всего лишь одному кыргызстанцу, это альпинисту Дмитрию Грекову. А вот первый кыргыз, который туда взобрался, поднял наш флаг и всему миру доказал, что Кыргызстан — это действительно страна гор, свободолюбивая, суперская страна. Наш герой сегодня с нами. Приветствую вас, Эдуард. Мы вас отслеживали по соцсетям, и когда вы только начали это восхождение, вы писали о каких-то очень сложных и ужасных вещах, что в базовом лагере у вас началась пандемия, что в том числе участники экспедиции заболели пандемией. Потом у вас была плохая погода, и у вас было всего лишь несколько дней, чтобы туда взобраться. Да, да? да. Потом вы писали, что ледник под вами 4 раза, по-моему, да, обрушался. Расскажите, пожалуйста, вот сначала, как вы приехали в Непал, как это восхождение началось, со всеми эмоциями, красками, а я буду по пути задавать вам уточняющие вопросы. Хорошо. Я включился в экспедицию, международную экспедицию Александра Абрамова. 14 было участников из разных стран. Это была Россия, Беларусь, Узбекистан, Израиль. И я был единственным представителем Кыргызстана в составе международной экспедиции. Экспедиция началась, мы вообще все начали собираться 12 апреля в Катманду. И 12 апреля это было место и дата сбора всей экспедиции. И с 12 апреля, можно сказать, официально началась вся наша экспедиция. С Катманду мы прибывали примерно одни сутки мы побыли в Катманду, потом мы 13 апреля все вылетели в местечке Подлукла на вертолете, это где-то 2000 метров, и с этого местечки Подлуклой мы начали уже как бы трекинг к базовому лагерю. На яках? Нет, нет. Мы шли пешком. Ага. Это как бы часть акклиматизации, потому что ты таким образом готовишь себя к базовому лагерю, потому что базовый лагерь находится на 5400 метров. Да. И для того, чтобы быть адаптированным к базовому лагерю, мы вот этот трекинг, это почти 100 километров, мы прошли за 2 недели. Мы ежедневно там набирали по 12, 13, 14 километров и набирали потихоньку высоту. И таким образом проходила такая акклиматизация к базовому лагерю. Вот. Ну и, естественно, вот этот трекинговый период, 2 недели, это самый красивый и самый как бы незатратный период, когда ты наслаждаешься Гималаями, природой, ну как бы этими лоджиями, этими населенными пунктами. Я увидел этот Намче-базар легендарную, столицу шерпов. И, в общем, ну и в течение 2 недель мы прибыли в базовый лагерь на 5400 метров. И с базового лагеря начинается настоящая альпинистская жизнь. Вся жесть после базового лагеря, да? Изначально я хочу сразу как бы сказать, что вот мы специально выбрал экспедицию Абрамова, потому что Абрамов — это легендарный российский альпинист, который 10 раз был на Эвересте, и он делал 18 успешных экспедиций на Эверест, особенно с Тибета. И так получилось, что я доверился его опыту, его знаниям и его качеству как руководителю экспедиции. И это был правильный выбор для меня. Но так получилось, что даже Абрамов потом признал, что из всех 19 экспедиций это была самая сложная экспедиция в его жизни вообще. И тому есть не субъективные, а именно объективные причины. Прежде всего, это мы поднимались, делали экспедицию в период пандемии.
пандемии ковида и пандемии, и эпидемии воспаления легких и ковида, потому что в это время, когда началась экспедиция, Непал просто начал, скажем так, с геометрической прогрессией болеть ковидом. Это связано с соседством с Индией. И Непал, ну, как бы находился в таком в социальном и общественном стрессе, потому что очень много людей начало болеть. И это передалось также базовому лагерю и альпинистам, потому что шерпы — это часть экспедиции, это ключевая часть любой международной экспедиции. Прежде всего начали шерпы болеть сперва воспалением легких, потом появился ковид. И из 38 экспедиций, которые функционировали на Эвересте, 14 экспедиций закрылись только из-за ковида. Представляете, эти экспедиции даже не делали попытку делать восхождение на Эверест, они просто в середине экспедиции там, просто закрыли, потому что все начали болеть, включая альпинисты. Потом, с 2007 года, именно в этом году на Эвересте стояла просто аномальная непогода. Это бенгальский циклон, который пришел, он просто 20-30 дней не давал никому никакого шанса подняться на вершину, потому что шел обильный снег. А когда идет обильный снег, всегда на Эвересте это лавина опасна, это очень опасно для альпинистов. Второй момент — это была высокая температура, низкая температура, там, минус 35, минус 40 и ветер, не менее 100 км в час. В этих условиях невозможно было подниматься. И сейчас мы как бы уже по истечении этой экспедиции понимаем, что на Эвересте было всего лишь 3 дня, которые позволяли, погода при котором позволяла подняться. Это 12 мая, 23 мая, в тот день, когда я сумел зайти. Да. И получается 1 июня. Все. Обычно Эверест всегда дает 5-дневное, 3-дневное погодное окно, когда тогда в это время восходит большое количество альпинистов. И тут, получается, у нас 3 дня в разнобой между ними с большой как бы паузой и амплитудой. И получается, что из 400 официально разрешенных со стороны правительства Непала на восхождение Эверест, 400 альпинистов получили официальное разрешение на восхождение. Из них, по моим данным, 108 человек поднялось. И это самый низкий показатель за последние 10 лет процент восхождения. Я, насколько читал у вас в соцсетях, что восхождение на Эверест происходит следующим образом. Вот базовый лагерь 5400, потом вы восходите во второй лагерь, это 6400, да? Потом обратно спускаетесь, да, потом еще раз туда выше, потом обратно спускаетесь. Такая ступенчатая акклиматизация. Это правда, да? Это классическая акклиматизация, когда ты практически 3 раза поднимаешься до 7000, ну, постепенно, сперва на 6000 ночуешь, потом спускаешься, потом ты поднимаешься на 7200, ночуешь, потом поднимаешься, спускаешься для восстановления, потом ты поднимаешься на 8000, обратно спускаешься, и потом именно после этого ты просто, организм начинает быть готовым к восхождению на Эверест. А Эверест почти 9000 метров без 120 метров. И получается, для того, чтобы организм был готов, чтобы он мог принять высоту, не заболел гипоксией, не заболел воспалением или не принял высоту, ты должен просто готовить организм постепенно. И мы практически 1 месяц и 15 дней мы тратим именно на акклиматизацию, чтобы организм подготовился к высоте. И только 3-й раз, когда мы понимаем, что организм принял 8000 метров, мы переночевали, и только в 3-й раз мы идем на штурм вершины. На финальный штурм. И финальный штурм обычно занимает 4-5 дней, но в нашем случае это заняло почти 10 дней. Потому что мы поднялись на 6600 метров и ждали погоду, и поднимались то на 7200 метров, то спускались на 6000 метров, и мы ждали погоду почти 6 дней. 6 дней мы находились на уровне 7000 метров, находились почти в условиях морального, физического истощения, и все время ждали погоды, когда появится это окно. И вот 23 мая это появилось, и мы... И в это время, кстати, 23 мая зашло порядка 70 альпинистов. Это был самый массовый выход именно в этот день. Правда ли, что при восхождении на эти высоты самым дорогим считается это воздух, кислород? Вы туда
восходили с кислородом? Акклиматизацию до 8000 метров я проходил без кислорода. Но вот на штурме, вот штурм вершины, я не скрою, это знают мои члены экспедиции. Я, например, обычно кислород уже начинают давать на 6,5 тысяч метров, на 7 тысяч метров. Но мне что-то не сложилось с кислородной маской, с кислородным баллоном, и мне все время казалось, что я без кислорода иду лучше, и вот я по своему требованию и по своему настоянию сперва поднялся на 7200 без кислородной маски, когда был штурм, и практически на 8000 метров я также поднялся без кислородной маски, и только на 8000 метров на южной седловине Абрамов просто в жесткой форме потребовал, чтобы я одел маску и нес и уже шел с кислородом. Это Эверест, лагерь 7200. Это седловина. Это Охотца. Это вершина Нутца. А вот внизу это долина Безмолвия. И поэтому я не смог воспротивиться, и я, в принципе, с 8000 метров на штурм вершины шел уже с кислородом. Но до 8000 метров я поднимался без кислорода. Круто. На такой большой вершине, насколько я знаю, вода замерзает мгновенно. И когда люди там хотят питаться, они разогревают себе еду. Да. И вот Дмитрий Греков рассказывал, что они питались салом, потому что это такая высококалорийная пища, которая нужна. Чем вы питались? Сало – это уникальный продукт, и действительно в горах сало действительно очень помогает. Но у меня этой возможности не было по тем или иным причинам. Я не мог брать или иметь сало. Ну, для меня единственной возможной пищей на высоте 8000 метров это была китайская острая лапша. Ага. Кукси. Кукси, да. Я заливал кипяток, и я питался этим. И у Шерп, мы потом договорились в базовом лагере, Шерп взял две вещи для меня, именно персонально. Он взял сушеное ячье мясо, именно мясо яка, сушеное, и толкан. Вот наш толкан, он абсолютно наш бабушкинский толкан. И вот такой толкан мы разогревали в кипятке, пили толкан, и я ел вот этот кукси с этим сушеным ячьим мясом. И шерповский продукт, это у шерпов толкан, это является национальным продуктом. И он меня хотел удивить, и он говорит: вот толкан – это энергетическая вещь, смотри. А я говорю, это мне бабушка готовила, и мы делили этот толкан. Ну, правда, мы заливали кипятком, перемешивали чуть-чуть с сахаром, и мы этот толкан просто пили. И это, кстати, играло очень сильную роль, очень важную роль. Тоже высококалорийно и силы дает. Да. И вы знаете, я не думаю, что я терял много сил. Хотя на 8000 у тебя даже и эта еда не идет, организм не принимает. Но энергия-то нужна. Да, ну вот на своих внутренних запасах, на скупой еде, я поднялся. А вот только завтрак и ужин, говорят, обеда нет, да? Во время обеда надо идти постоянно, да? Это примерно так. Ну, вы знаете, штурм вообще, вот если конкретизируем штурм вершины, самой вершины, вот представляете, мы поднялись на 8000 метров, где-то в районе 3-4 часа вечера мы поднялись на 8000 метров, и у нас было всего лишь 5 часов отдохнуть в палатке. Но южная седловина – это такое очень неблагоприятное и очень, можно сказать, злобное для человека место, потому что это седловина между Лхотцей и Эверестом, это продуваемая труба, и там практически 100 км в час ветер. Мы идем вверх, вон вершина. Вот и солнышко. Красота. Очередь. И там просто палатки рвутся, и они не выдерживают там даже несколько дней на этой вершине, на этой седловине. И у нас мы 5 часов пытались восстановить свои силы в палатке, рваной палатке под шквалистым ветром. Мы пытались там немного отдохнуть, и в 11 часов ночи, 15 минут, 11:15, мы начали старт. Ночью. Обычно штурм начинается ночью. Вы знаете, ночью гора становится еще страшнее.
харизма, ее величина, ее давление становится ну, в 2 раза, в 3 раза жестче, потому что ночью идешь, и ты понимаешь, что просто над тобой огромная глыба, и она еще имеет такой уклон почти 70 градусов, ты практически идешь практически по вертикали, и гора давит, ночью просто сильным образом давит. Единственное, ночью спасает то, что ты просто иногда просто не видишь масштабы этой вершины, и просто идешь и думаешь, когда все это закончится. И в 8:35 я был на вершине, практически вот 9 часов мы шли, всю ночь шли для того, чтобы подняться. Объясняю, почему ночью идет штурм. Потому что когда мы идем на вершину, у нас есть адреналин. Потому что все концентрируются, и они все собирают все свои... Любой человек, любой альпинист, когда видит вершину, он собирает все свои силы. И мы идем не лучшее время, это ночное время, потому что у человека есть адреналин и есть желание подняться на вершину. Но когда мы поднимаемся на вершину, организм без согласования с твоей волей, с твоим сознанием, он просто сбрасывает тебя. Он просто говорит, ну я на вершине, все, и он начинает отключаться. Тяжелое ночное время ты поднимаешься, а в дневное время, утреннее время ты должен спуститься, потому что вот дневное время, оно должно сыграть положительную роль для тебя, чтобы ты мог благополучно спуститься. Потому что очень важно не только подняться, но в то же время до вечера, до 4 часов вечера ты должен спуститься в безопасный лагерь. Поэтому мы ночью поднимаемся на вершину, а днем спускаемся. Для того, что дневной свет, наличие солнца, они дают дополнительные силы для того, чтобы спуститься. Потому что спуск – это более сложный этап, более... Ты практически идешь в условиях морального, физического истощения. И вот это единственное, то, что ты днем спускаешься, это еще какой-то дает мотив, что цель и безопасное место все становится ближе. И вот этот эффект спускаться днем, это очень важно. И это правило работает всегда. Да? Правда ли, что на такой высокой высоте человек, испытывая голод, кислородный голод, ощущает себя, как будто он выпил там 200 грамм водки или там под наркотическим действием и даже видит какие-то галлюцинации? У вас такое было? Это происходит именно от кислородной недостаточности, потому что мозговые функции, они не получают того объема кислорода, и, естественно, начинается нарушаться баланс в мыслительных, в нервных процессах. Поэтому это есть, поэтому это присутствует всегда. Но со мной это не случилось, потому что я был готов, я знал об этих особенностях, этих восхождений, поэтому я был готов, со мной это не случилось. Единственное, конечно, на 8800 метров из-за того, что кислородная маска обледенела настолько, что она просто превратилась в лед, и она перестала подавать подачу кислорода, и я на 8800 на ступеньках Хиллари, это вот завершающая сложная фаза, я начал терять сознание, вот этот был для меня сложный момент. Но Шерпа увидел, что у меня что со мной нехорошо, и он сменил мне резервную маску, восстановил подачу кислорода, и через 2 минуты я восстановил свое физическое состояние, и потом мы смогли благополучно подняться на вершину. Буквально на несколько секунд потеряли, да, сознание? Да, и потом мы анализировали со своим шерпом, это примерно было около минуты. Смерть находится непосредственно рядом с тобой. Это очень четко и явно материально присутствовало. Да? Опытные альпинисты говорят, что снаряжение и твои инструкторы и спутники — это одно и то же, как у аквалангиста, который опускается очень глубоко вниз. Если снаряжение откажет, то практически шансов выжить нету. Да. Поэтому это героизм, мое уважение еще раз. Да. Расскажите, пожалуйста, о психологическом вашем состоянии, когда вас штурмовали. Мы знаем об Эвересте из фильмов, да? Фильм «Эверест» или «Перевал Дятлова», что-то такое для нас ужасное, героическое. Во-первых, правда ли, что там до сих пор, мы знаем, что это правда, но вы видели ли эти трупы альпинистов, которые погибают и остаются там? Когда их видишь, какое психологическое состояние? Ведь вы можете так же, как и они, остаться там. Да, вы знаете, я же говорю, что Эверест, любая большая вершина, которая имеет более 8000, жизнь и смерть там соседствуют, присутствуют все время.
Ты все равно, хочешь ты этого, не хочешь, после 8000 метров. Почему и говорят, после 8000 метров, после южной седловины любой шаг вперед, ты это делаешь шаг в зону смерти. Поэтому это официальное название «зона смерти». И ты находишься в условиях, когда смерть присутствует как бы в реальности. Ну да, на ступеньках Хиллари это самый опасный участок перед самой вершиной, когда уже ты практически находишься на самом топе, но ты проходишь вот этот нож, ребристый нож по такое очень узкое место, где у тебя 40 сантиметров как бы место, где ты можешь пройти. И обрыв по 3 километра в другую и в эту сторону. И это просто вертикаль, абсолютная вертикаль. И ты проходишь по этому ножу 40 сантиметров. И там, ну, есть участки, где может быть чуть больше, но в среднем это 40-50 сантиметров. Это очень опасное место и очень трудное место. И это почти где-то 250 метров ты должен пройти этот нож. Я мечтал сбывать. Я наверное. Дерзайте. Ничего не бойтесь. Если есть мужество жизни, будет и победа. Мой кусочек вершины. На Эвересте. Спасибо, жизнь. Практически вот в таком варианте. И там лежат трупы, и лежат трупы альпинистов. И, к сожалению, там есть свежий человек, который буквально за 2 недели делал восхождение. Он поднялся практически, он был на вершине, но от физического истощения при спуске он остался на ступеньках Хиллари. Это самое опасное место, и там ты реально... Единственное, мы как альпинисты, есть плохой знак, мы не должны трогать, мы не должны ничем задевать эти трупы с огромным, как бы, с огромным уважением, мы должны обходить с почестями. На трупы никто не наступает, мы его просто обходим и двигаемся. Но мы настолько... Человеческий организм — это человеческое сознание, человек — это такое, оказывается, существо, которое привыкает ко всему, даже ко всем сложностям. И даже на то, что наличие этих трупов, наличие жизни и смерти, ты к этому привыкаешь. И иногда в какой-то момент даже происходит какое-то атрофирование, что ли, вот этого риска, вот этой опасности. Да только уже когда спускаешься, ты понимаешь, что ты прошел через какое-то очень тяжелое, через тяжелое невероятное испытание. Но когда ты идешь к вершине, и когда ты спускаешься, вот этих ощущений, вот таких явных ощущений этих нет. У тебя есть какое-то привыкание к этому. Вы писали, что несколько участников вашей экспедиции, к сожалению, тоже погибли. Погиб один участник, это тоже член нашей команды, один из сильнейших шерпов, который обеспечивал поддержку нашей экспедиции. Вот на 8800 метров у него случился, на 8000 метров на седловине у него случился эмоциональный срыв. Мы понимаем, что это было последствие уже вот от тяжелой гипоксии. И когда мы начали говорить, пожалуйста, тебе надо спускаться, тебе надо сбрасывать высоту для того, чтобы как бы выжить, вот тогда вот эта бравада, вот я же шерп, мы на 8000 не умираем, и он идет в палатку и говорит, мне нужно просто восстановиться, я сейчас посплю, и все, через 1,5 часа его не было. Ужас. Но среди других участников были кризисы, была проблема у многих ребят на 8500 метров. Многие теряли сознание, но восстанавливали кислородное обеспечение. Это присутствовало не только у меня, но практически у всех членов экспедиции. Поэтому, но мы благополучно, вот 5 человек, вот основная группа, которая взошла, мы вот сумели вместе подняться и сумели потом при поддержке, взаимной поддержке спуститься все вместе вниз. Вот у альпинистов есть железное правило: если погибает товарищ вот в опасном участке, ему нельзя помогать, потому что вслед за ним можешь погибнуть ты. Да, но все, что касается территории, которая выше 8000, это точно, это правило работает. Потому что если человек перестал самостоятельно двигаться, все, тогда ты этому человеку ничем не поможешь. Потому что там невероятный уклон, почти, я же говорю, участками это почти 70 градусов. На этом уклоне ты никогда не спустишь человека. Если он перестал самостоятельно передвигаться и остается, это уже верная смерть. Поэтому
даже ты, если ты друг, если ты даже самый близкий человек, ты должен понимать, что ты ничем уже этому человеку не поможешь. Поэтому надо спасать свою собственную жизнь. Поэтому есть вот это определение, что на 8000 нету морали или там на Эвересте нету морали. Но это связано с тем, что иногда для общественности это кажется безжалостным, когда ты просто оставляешь человека или там человека нуждаешься в поддержке, ты оставляешь и спускаешься. Но вот знаете как, если человек самостоятельно перестал передвигаться, то все, ты здесь ничем не поможешь, и этот человек, если Всевышний не даст другого решения, то этот человек это просто труп уже. И вас к этому готовят. И нас предупреждают, что это так, и нас готовят к тому, что мы понимали, что если мы перестаем передвигаться, то мы остаемся. По ночам, когда вы ночуете в палатках, ночь, ветер, не страшно, вот когда смотришь эти перевалы Дятлова, как будто какие-то иные силы присутствуют? Не страшно? Да. Ну, в больших горах иные силы всегда присутствуют, потому что у тебя кислородная недостаточность, у тебя восприятие реальности чуть-чуть иное. Нет, это мне кажется, это немного надуманная вещь. В палатке не страшно, ты функционируешь, работаешь. Самое страшное – это вот отсутствие погоды, когда у тебя нет шанса идти вперед и двигаться. Вот это самое страшное. И ты понимаешь на вот этой высоте 8000 метров, когда нету что ты просто в этой жизни песчинка, что всем этими процессами управляет, я не знаю, природа, Всевышний, но только не ты. Потому что погода это является самым ключевым элементом на больших высотах. Когда вы наконец сделали это, забрались на самую высокую точку мира, планеты, выше вас только небо. Какие у вас были эмоции? У меня на вершине не было практически эмоций. Практически все альпинисты так говорят. Да, не было эмоций. Ты находишься в состоянии... Вот, мне очень сложно подобрать какое-то вот слово, которое бы четко... Это истощение, полное истощение. Ты находишься просто обессиленным... Опустошение, наверное, опустошенным, обессиленным, опустошенным, обессиленным. Ты стоишь на такой вершине. У меня, когда я поднялся на вершину, была одна цель. Я понимал, что у меня есть 2-3 технические вещи, которые я должен обязательно сделать. Это сделать видеообращение, и чтобы я сумел сказать именно те слова, которые я вот в своем сердце хранил и хотел донести, это сделать видеообращение. Қырғыз елім бүгін 23 майда 8 saat 35 минутте Алла Тағаланың бұйрығыменен Жамалуңған чоқысына, Эвересттің чоқысына шықтым. Қырғыз елім, қасиетті қырғыз жерім, сүйікті мемлекетім Қырғызстаным. Ушу жеңишимди силерге багыштадым, силерге арнайм. Кыргыз элим, эрдигибизди унутпайлык, намысыбызды унутпайлык, эркиндигибизди, касиеттүү жерибизди сактап калайлык. Эң негизгиси, туугандар, Ақта егеменділігімізді сақтап қалайлық. Антпесе құл болып қаламыз. Қырғызстаным, сілер үшін армандаға барған келдік. Рахмат чоң. Сделать обязательно несколько фотографий. Потом непальское правительство обязательно требует, чтобы мы сделали фотографии без масок, потому что они выдают официальный сертификат на восхождение. И вот эти 3 вещи ты просто пытаешься сделать. Для меня это очень было важно, без волнения, без вот эмоций, потому что все было очень сложно. Вот сделать обращение своему народу, своей стране, сделать эти несколько фотографий. Потом мы просто с Шерпой сели на вершине и просто где-то 2 минуты лицезрели, просто созерцали то, где мы находимся, потому что вид с Эвереста просто колоссальный.
Расскажите, пожалуйста. Говорят, небо ультрамариновое, да? Ультрамариновое небо. И вы знаете, даже Земля, она имеет какой-то... Ты начинаешь видеть ее округлые очертания, ты понимаешь, что она круглая. И Эверест доминирует над Гималаями настолько, что Гималаи кажется просто над тобой. И вот этот огромный, величайший массив просто над тобой. И ты просто хочешь вот это зацепить глазами, вот сохранить это воспоминание. И вот 2 минуты простого молчания и созерцания этой вершины. У меня не хватило сил сделать даже вот этот оборотную или, скажем, панорамную видеосъемку, потому что передо мной поляк, пытаясь это сделать, подскользнулся на своей кошке, и он улетел почти на 5 или 6 метров и чуть не улетел в обрыв. Вау. И он потерял телефон, кстати. Телефон улетел просто в пропасть, и он был практически на грани смерти. И это тоже наложило свой отпечаток. Я даже не хотел снимать эту панорамную съемку. Я увидел, что есть фотографии, есть обращения. После 2 минуты нахождения, это же еще 10 квадратных метров, это очень узкое, опасное место, и мы начали спускаться. Потому что на вершине ты хочешь вернуться к жизни. Ты понимаешь, что ты сделал вот эту, ты достиг своей мечты, нету никаких эмоций, никакого пафоса. И теперь на вершине ты хочешь только жить и говоришь, ну теперь надо спуститься, надо приложить усилия, найти силы, спуститься и остаться живым. Не самое трудное — это взойти на Эверест. Гораздо сложнее с него спуститься. Потому что человек, как вот Эдуард сказал, обессиленный, уже достиг своей цели. И многие несчастья, к сожалению, происходят именно на спуске. Когда мы спустились с 8 тысяч, ну с вершины, почти с 9 тысяч метров спустились на Южную седловину, мой шерп был просто обессилен. Мы шли вдвоем, нас просто шатало. И он просто попросил, говорит, он меня называл Дай, это как бы старший брат, говорит, дай мне, пожалуйста, просто 30 минут, я хочу поспать, восстановить силы. И это, конечно, опасное место, на 8 тысяч нельзя останавливаться, надо еще сбрасывать высоту, чтобы остаться живым. И я помню, сел на огромный камень, и вот я говорю, хорошо, конечно, говорю, Лакпа, поспи, я тебя дождусь около палатки. И вот он оборачивается, я первый раз видел, чтобы шерп плакал, чтобы шерп навзрыд плакал. И вот он, как младший брат, обнимает мои ноги и навзрыд, просто навзрыд. Я просто сейчас не хочу передавать эти эмоции. Навзрыд, говорит, какая тяжелая гора, брат. И говорит, и какая у меня собачья жизнь. И вот в этих словах это все. Шерпы никогда не жалуются. Шерпы даже умирают молча, потому что это настолько мужественный, сильный народ. И этот человек, который 4 раза был на Эвересте, один из молодых и сильных шерпов, обнимая мои ноги, говорит, какая у меня собачья жизнь. Вот этим я хотел бы просто объяснить, насколько было нам тяжело. Через полчаса он проснулся, мы выпили этот кипяток из наших термосов, и мы начали сбрасывать вес на 7200, высоту, потом с 7200 мы спустились на 6600, и мы тогда на 6600 поняли, что мы спасены, что мы будем жить. Мы обнялись, поздравили с горой, зашли в палатку и 12 часов проспали. И потом только уже спустились к базовому лагерю. Что было самое сложное в этом восхождении или спуске? Для меня, может быть, сложный момент был именно когда я начал, осознавая, терять сознание на 8800. Вот эти эмоции, они и даже сейчас, когда я вспоминаю, у меня есть волнение. Это были самые тяжелые минуты, тяжелые секунды. Вы поняли, что смерть прям вот перед вашими глазами? Да, нет, вы знаете, я думал, что я ухожу, и поэтому было, вы знаете, 2 мысли, вот это сожаление, что неужели я вот, не дойдя эти 80 метров, вот так и останусь, с горечью, с такой тяжелейшей горечью. Думаю, неужели моя жизнь вот таким образом у меня закончится? И вторая мысль, я же обещал детям вернуться. И вот как жаль, что я не выполнил это обещание. Чтобы разрядить ситуацию. Все время мне было интересно. Все время мне было интересно, как люди на высоте 8000 метров ходят в туалет. Если мужчинам еще так легко, женщинам это в таком холоде. Я прочитал, что, оказывается, у альпинистов есть специальное снаряжение, называется бомболюк.
когда Да, открываешь, и да, все эти да, дела да. можно сделать. Это правда? Можно, не снимая комбинезон, можно открыть, как вы называете, бомбалюк, и как бы сделать все свои естественные дела. И точно так же и с передней, женские комбинезоны точно так же сформированы, когда можно, не снимая комбинезон, сходить. Ну, наверное, сложно, да? Высоко и так. Это очень сложно. И вы знаете, я могу просто проявить свое огромное уважение к альпинисткам, женщинам, которые вместе с нами восходят. Для них это просто самое тяжелое. Это вот, представляете, девушки, женщины испытывают огромные, скажем, санитарно-гигиенические сложности. Они испытывают физиологические сложности. Потом они они вынуждены жить в 4 квадратных метрах с другими альпинистами, шерпами, и находиться в очень сложных, стесненных моментах. Мужики к этому быстро привыкают. Мы привыкаем к соседству с шерпом, мы начинаем функционировать вот в каком-то мужском режиме. Но для девчонок, для женщин это просто... И я, честно говоря, я преклоняюсь, и мое огромное уважение к девчонкам и женщинам, которые делают восхождение наравне с мужчинами. Они заслуживают двойного уважения. Вот я сегодня даже сказал, что вот настоящие Гагарины не мы, которые там первый кыргыз, там, или я не знаю, человек, который пока... Вот настоящие Гагарины — это девчонки. Ваш главный совет тем, кто хочет повторить ваш путь. Как покорить Эверест и не умереть? Работать над собой не только в физическом плане, но и в морально-психологическом плане, потому что морально-волевые качества иногда играют большую роль, чем твоя физическая готовность. И очень важное качество, которого мне лично не хватало, это умение терпеть. Вот кто умеет терпеть, тот будет достигать самых больших высот и вершин. Ну и, конечно, альпинизм, я считаю, это настоящая школа мужества. Если в твоем сердце нету мужества, если в твоем сердце нету воли, тогда ни одна вершина тебе не покорится. Альпинизм считается одним из самых дорогостоящих спортов в жизни. Да. Дмитрий Греков рассказывал, что их экспедиция обошлась в порядка 180 тысяч долларов, которыми заплатил президент Казахстана. Да. На сегодняшний день сколько стоит, чтобы попасть на Эверест и покорить его? Спрос на Эверест, спрос на вершину, желание делать восхождение растет с огромным количеством, потому что это высшая точка планеты. Для многих альпинистов это мечта. Вообще, честно говоря, для альпиниста это практически выиграть Олимпийские игры. Подняться на Эверест — это сравнимо с Олимпийскими играми. Или с чемпионатом мира. Я не знаю, ну, в альпинизме нету более крутой, более жесткой другой цели, кроме Эвереста. Да? Сейчас непальские альпинистские компании, которые предоставляют эконом-услуги по экспедиции, они варьируются в 30-40 тысяч долларов. С той компанией, которой я шел, с российской известной компанией «Семь вершин» Абрамова, это стоит в районе 60 тысяч. Это для одного человека? Для одного человека. Я сейчас поясню, почему. И есть британские, североамериканские компании, западноевропейские компании, у которых услуги 140-130 тысяч стоят. В эту сумму входит официальное разрешение со стороны правительства Непала, это стоит 11 тысяч долларов. И потом, смотрите, базовый лагерь, 4 высотных лагеря, логистика, еда, услуги, шерпы, создание для тебя вот этих, провешивание этих перил, веревок, для того, чтобы создать условия для того, чтобы ты сделал восхождение, в конечном итоге, выходит в сумму 60 тысяч. Я считаю, что вот 60 тысяч это очень объективная и очень правильная цена для экспедиции на Эверест, потому что я когда посчитывал, сколько обходится, потому что многие продукты питания доставляются на вертолете. Многие продукты питания доставляются очень сложным путем на яках, гужевым транспортом. Иногда люди несут все это. Вот. Все, что касается выше базового лагеря, продукты питания, твоя еда, палатки, ты несешь сам, несет твой шерп или другие шерпы, носильщики, и это все выливается в достаточно серьезную сумму. Ну, вы знаете, я когда в 2014 году начал готовиться к Эвересту, я знал, что мне предстоят эти расходы.
Я готовил эту сумму поэтапно, последовательно. Я знал, что мне нужно, по требованию непальского правительства, ты должен сделать восхождение на 2 семитысячника, чтобы иметь разрешение для на того, чтобы 8000. получить разрешение на Эверест. Поэтому я понимал, что мне нужно пройти еще несколько вершин и быть готовым. Поэтому ушли долгие 7 лет для того, чтобы быть готовым к Эвересту. Ваша дальнейшая цель. Есть такая вершина, называется К2, вы знаете, да? Это гора смерти ее называют. К сожалению, один из опытных альпинистов, Губриев. дагестанцев, Дмитрий Губриев, там погиб. В целях у вас есть эта гора? Или вообще какая цель Нет, следующая? К2 это великая вершина. Это более сложная вершина, она может быть на 300 метров ниже, но она более сложная, потому что она в техническом плане очень опасная, потому что практически 3500 метров она идет почти по вертикали. И она лавиноопасная и очень сложная, поэтому для К2 это очень... Я вот думал об этом, но в нынешнем состоянии я еще в техническом плане, в моральном и физическом плане не готов для К2. Я хочу сейчас завершить программу 7 вершин. Это у меня остается пик Винсон, это высшая точка Антарктиды, и Денали, это бывшая МакКинли, это высшая точка Северной Америки. Это эти вершины очень сложные, потому что один находится в Антарктиде, другой уже практически в арктическом поясе. Это холодные вершины. Там требуется очень серьезная полярная, не только альпинистская, но и полярная подготовка, потому что ты большой объем времени ты идешь на лыжах, несешь на санях свои вещи, одежду, палатку. Это как бы даже больше полярно-альпинистский проект. Поэтому я постараюсь сделать в течение вот этих ближайших 2,5-3 лет эти 2 вершины. И тогда я могу войти, в мире, я не знаю, я просто сейчас боюсь ошибиться, буквально или 300, или 400, может быть, или 500 человек в мире, альпинистов, которые делали программу 7 вершин. В Центральной Азии точно нет. Единственное, есть 2, за исключением 2 или 3 легендарных альпинистов Казахстана, которые делали программу 7 вершин. Но других представителей Центральной Азии, которые делали 7 вершин, нет. И в России, по-моему, человек 20-30 только. Вы начинали как сотрудник государственной безопасности, работали в крупнейших горнорудных, горнодобывающих компаниях и параллельно еще добивались различных успехов в спорте. Останавливаясь на одной из вех вашей биографии, вы сказали, что в одном из интервью вы сказали, что у вас была сложная работа в органах нацбезопасности. Вы в течение нескольких лет занимали высокопоставленные посты и дослужились до звания подполковника госбезопасности. Расскажите, что за это была работа и в чем ее была трудность? Я закончил Академию внешней разведки, это бывший краснознаменный институт имени Андропова. Я закончил именно тот факультет, который связан с Афганистаном и с Ближним Востоком. В 1998 году я закончил академию, и практически с этого времени моя работа была связана с Афганистаном. И с 2000 по 2004 года я служил в Афганистане. Да, я приезжал, уезжал, но практически этот период в комбинации я находился практически большее время в Афганистане. Это было связано с моей антитеррористической деятельностью. Да, и я прослужил. Это были для меня самые славные и самые лучшие годы, потому что до сих пор, даже после того, когда я ушел в крупный бизнес, потом занимался и внешнеполитической деятельностью, я до сих пор и сейчас считаю, что мое призвание в моей жизни это было именно быть офицером разведки. Я считаю, что я проработал достойные годы в разведке. У меня есть свой вклад в систему органов безопасности, именно национальной безопасности. Да, я дослужился до подполковника в отставке в 2004 году, был начальником управления, был награжден государственными наградами, я был награжден медалью Эрдик за мужество и отвагу, почетной грамотой Кыргызской республики тоже за мужество и отвагу.
И у меня есть очень ценный для меня личный подарок. Это боевое, мое личное оружие за Афганистан, тоже за мужество, отвагу. Это мое личное оружие, которое бессрочное. Личное боевое оружие, которое мне передали в бессрочное пользование. Пистолет? Да, пистолет, боевой пистолет ПМ. Ну да, это был для меня очень сильный период. В 2004 году я ушел в отставку. Да, в моей жизни был очень тяжелый эпизод, когда мои сотрудники, будучи на специальной операции, погибли. Погиб мой сотрудник и один мой заместитель, потом впоследствии ставший полковником и одним из славных сотрудников органов безопасности, он получил тяжелые увечья. И в 2004 году я вернулся с Афганистана, и это произошло, это событие. Это служба, она у нас опасная и непростая, поэтому я принял на себя я принял ответственность за то, что произошло с моим подразделением, и я ушел в отставку. И будучи на взлете своей карьеры, я любил и люблю, продолжаю любить органы безопасности, потому что самые лучшие года, самые важные года своей жизни я отдал службе органов безопасности. И в 2004 году я заканчивал свою службу, я ушел в отставку. И с 2004 года я ушел в бизнес. В 2013 году я стал почетным консулом Индонезии. И я сейчас сконцентрирован на своей внешнеполитической деятельности в качестве почетного консула Индонезии. Там очень много, огромный объем, огромный пласт работы, двусторонних отношений, внешнеполитического взаимодействия, торгово-экономического взаимодействия. И сейчас я продолжаю заниматься международным консалтингом, связанным не только с горнодобывающей отраслью, но и в целом связанным с экономикой, с банковской сферой, со сферой приватизации. Я работаю по всей Центральной Азии, это Астана, Узбекистан, Монголия. Поэтому я продолжаю работать, но уже без какой-то крупной операционной деятельности. Продолжаю наслаждаться жизнью, продолжаю заниматься активно спортом. Это не только альпинизм, это и триатлон. Кокбурю. Да, вы знаете, очень серьезно и очень жестко занимался кокбурю. Многие удивляются, но я для кокбурю абсолютно не типичен, но у меня было два жеребца черных, которые были подучены именно под кокбурю. Я участвовал в Таласе и получал травмы, кстати, в Таласе, и заслуживал уважения аксакалов Таласа. Я участвовал в Кемине. А потом в какой-то момент я просто подумал, что нет, кокбурю мне не выжить. Я думаю, еще и пару игр, и я просто останусь ни с чем. Поэтому А еще вы занимаетесь боксом? Да, я в прошлом кандидат мастера спорта Советского Союза по боксу в 1989 году. Да, какой-то был период, я восстановил свое боксерское прошлое и очень серьезно занимался с моим другом Данияром Джусубалиевым, сейчас ныне главный тренер по боксу Киргизии. Это мой очень близкий друг, замечательный товарищ. И вот мы с ним боксировали долгое время, и мы с ним ровесники, поэтому какой-то период я понял, что надо заниматься. Потом в моей жизни появился альпинизм, потом триатлон. Кстати, Эдуард участник мировых соревнований по триатлону, в том числе в 2019 году, да, вы участвовали в одной из сложнейших, в Греции, по-моему, да? Греция, Италия, одной из Германия. Сложных соревнований, Да. и я читал отзывы международных спортсменов, которые отмечали вашу такую уникальную способность совмещать несколько спортов. Спасибо огромное. Уточняющий вопрос. Вы в Афганистане были как разведчик, как Путин в Дрездене, так и вы в Афганистане, да? Да, я... В резидентуре прям. Да, это была работа, связанная с этой деятельностью, период 2000 по 2004 года, потому что там была деятельность международной антитеррористической коалиции, формирование нового государства в Афганистане, формирование новой системы, но и при этом там было большое количество террористических организаций.
И я проработал, в 2004 году я вернулся. Но вы знаете, Афганистан занимает особое место в моей жизни. Я очень хорошо знаю историю, культуру Афганистана. Я очень с большой любовью отношусь к Афганистану. Вы знаете, я до 2014 года я ездил ежегодно. Даже когда я закончил службу, я просто ездил в Афганистан, в Кабул, только для того, чтобы встретиться со своими друзьями, поддерживать отношения с теми людьми, с которыми меня связывала моя служба. Я очень сильно люблю Кабул, я хорошо знаю Афганистан, сам Афганистан, потому что я более 4000 метров пешком прошел по Афганистану, поэтому 4000 километров, поэтому и Восточный Афганистан, Северный Афганистан, вообще весь Афганистан в моем сердце, и я рад, что сейчас у них страна становится на какой-то правильный путь мирного созидания и развития. Я очень надеюсь, что там все будет нормально. Последний вопрос. Непал. Маленькая горная страна, похожая на Кыргызстан. Да. С такими же горами, с таким же населением, но каких туристических успехов добился Непал? Те же шерпы. Да. Они говорят, если бы у нас был еще один Непал, как Кыргызстан, мы бы давно у подножия ваших гор поставили бы 5-звездочный отель. Да, абсолютно. Вот что нужно, чтобы стать вторым Непалом хотя бы? У нас же есть и озеро, и горы, Да, и все. Нужно просто создавать максимальные условия для туризма. И даже альпинизм – это часть, это составная, очень интересная часть туризма. Создайте условия для туристических компаний. Сделайте понижение налогов, обеспечьте привлечение инвесторов, которые могли бы строить гостиницы. Восстановите 2 международных альпинистских лагеря на Ачыкташе, это около базового лагеря Ленина, и в нашей Аларче. Сделайте доступным все трекинговые маршруты. Пусть пограничники дают беспрекословно всем разрешение для того, чтобы люди ходили по самым красивым местам, может, даже приграничным местам. Ну, создайте максимум условий. Сделайте так, чтобы люди начали ходить и двигаться. Вот экономика одной горы, одного Эвереста, я не говорю, что доходность, а именно экономика одного Эвереста $1 миллиард в год. Один Эверест. Оборот. Крутится все. Вертолетные компании. Вы знаете, от Луклы до базового лагеря мы проходим порядка 20-30 лоджий. Это, вы знаете, это населенные пункты, обычные населенные пункты, но там своеобразные интересные гостиницы построены в виде лоджии. Там 10 номеров и огромная там лоджия с кухней, со столовой. И таких 20 штук. И ты едешь с одной лоджии во вторую. И там огромное количество людей. И даже несмотря на ковид, столько было туристов, столько было трекинга, столько было альпинистов. И все зарабатывают. Тот же носильщик зарабатывает, тот же этот погонщик Яков зарабатывает, та же вертолетная компания зарабатывает, альпинистские компании зарабатывают. Ну, все зарабатывают. И там нету ограничений. Только приезжай, плати эти деньги. И нужна быть, вы знаете, правительство должно проявлять лояльность туристам, просто бесконечную лояльность. Вы знаете, туризм – это возобновляемый источник. Это вот нескончаемый источник. Да, на туризме можно зарабатывать и жить. И вы знаете, это белый бизнес, это имеется в виду, он светлый бизнес, он не несет какой-то отрицательной кармы или отрицательной энергии. Ты все время создаешь, гостеприимство – это позитивная энергия. Ты принимаешь людей, они получают позитивные эмоции, ты на этом живешь, и это все время повторяется. Это же замечательно. Но нужно проявлять лояльность на всем уровне. И тогда все будет замечательно. Спасибо за беседу. Я знаю, вы нашим зрителям принесли какие-то очень интересные подарки. Даже камень, говорят, с Эвереста. Прям не терпится его потрогать. Да. Настоящий камень с самой высокой точки на планете. Да, вы знаете, вы знаете, с Эвереста единственный подарок или единственная ценность – это камень. Когда сэр Эдмунд Хиллари и Шерпа Тенцинг поднялись на вершину, они единственное, что могли взять с вершины, это камни. Хиллари подарил королеве Елизавете II, это является сейчас большой ценностью в историческом музее. А Тенцинг подарил Джавахарлалу Неру.
начало независимой Индии, это выдающийся, харизматичный и легендарный лидер Индии, и он свой камень подарил Джавахарлалу Неру. И получается, единственная ценность Эвереста – это камень. И я вот, конечно, я не могу это оставить, но я хотел… Хотя бы поддержать да. можно? Вот, вы знаете, вроде он небольшой, но имеет такой вес более тяжелый, и в этом и есть харизма и энергия этой вершины. Вот просто потрогайте. О, точно тяжелая. Да. Смотрите, это вот... Я вот держал в Америке астероид, тоже было, да, такое, такой ценности, а вот вещь, которая еще ценнее. Вершина – это ледовая шапка, и скальный участок Эвереста начинается 7 метров ниже от самого топа, да, из саммита. И я, когда уже спускался, я просто собирал эти камни, как будто это самое для меня было ценное. И мне удалось, потому что на границе пограничники спрашивали, что это за камни. Я говорю, это, говорю, с Эвереста, и они с благодарностью говорили, тогда пропускаем. На нашей границе? Нет, на границе Непала. На нашей, наверное, не спрашивали. На границе на нашей не спрашивали. Ну, это на непальской границе спрашивали. Но когда я сказал, что я после Эвереста, и это мой подарок, как бы и они говорили, они с благодарностью, вот это и есть лояльность, когда они пожелали, они сказали, пожелали мне, поблагодарили за то, что я приехал. И вот. Запах у нее специфичный, запах гор. Да, возможно. И запах влаги. Ну, я для себя решил, что первый камень с Эвереста я подарю историческому музею Иссык-Кульской области. Вау. И я обещал, пусть это не исторический музей Лондона, не исторический музей в Дели, но это будет исторический музей Иссык-Кульской области, Супер. я подарю. А это колпак? Это тот колпак, который я который одевал на Эвересте. И это для меня очень ценная вещь. Я сейчас, видите, специально их держу в особых таких условиях, чтобы они не испачкались. А там, видимо, флаг, да? Да, вот сейчас я одену. Это тот колпак, который я еле натянул на высоте почти 9000 метров. И это тот флаг, который я... И этот флаг побывал на всех 5 вершинах, на которых я делал восхождение. И у меня здесь специальные записи. Да, и этот флаг был на высоте. На Ленин-парк. Ленин-пик, Аконкагуа, Костюшка, здесь Эльбрус. Здесь не написано еще Килиманджаро и Эверест. Надпись скоро появится. Для меня это огромная ценность. Я не знаю, когда-нибудь, когда я закончу программу «7 вершин», честно говоря, я не буду держать это для себя или держать это для потомков. Если в этом будет какая-то необходимость и будет желание, я передам эти вещи, колпак и флаг историческому музею в Бишкеке, если, конечно, в этом будет потребность. Вот пока эти вещи со мной. Я думаю, потребность будет обязательно. С нами в гостях был наш герой нашего современного времени Эдуард Куатов, который, еще раз скажу, он покорил, первый кыргыз, который покорил высшую точку на планете, и сегодня рассказал нам очень важные и очень интересные вещи. Спасибо огромное. Я надеюсь, что мы будем дальше следить за вами, гордиться вашими успехами. А всем своим зрителям хочу пожелать также здоровья, чтобы тоже повторяли такой же успех, забирались на Эверест, ныряли в самые глубокие океаны и покоряли новые вершины. С вами был Семитай Аманбеков, журналист. Подписывайтесь, добавляйтесь, друзья, здесь пишут правду. Спасибо огромное. Спасибо вам. Спасибо огромное. Чон рахмат.